Ваши строители скажут вам спасибо за такой подробный проект. И давайте же посмотрим, как он выглядит. Сначала все как у всех. Обмерный план, план демонтажа, план монтажа. Хотя нет, стоп, не все как у всех. Каждый наш чертеж детально проработан как в 2D виде, так и в 3D. Каждая деталь имеет подробное описание, состав материала, просчет. Ну и, конечно же, подробные узлы монтажа. С помощью этого вы будете точно знать, какое количество материала вам потребуется, и избежите лишних растрат. Даже самую сложную идею мы расписываем таким образом, что она уже не вызывает такой страх выполнения, потому как становится все ясно и понятно. И в итоге вы получаете идеальный интерьер для жизни, который создан только для вас и под ваши потребности.